Ну, как-то дорого. А как, говорит, люди делают вообще ремонты? Я думала, что ответить вот в тот момент. Я говорю, знаете, как я делаю ремонт? В кредит. Если бы можно было отмотать время назад, когда Александр мне говорил, давай делать ремонт в Ярусе, я бы ему сказала, давайте. Ну, пусть это было бы дороже. Пусть бы мы там, я не знаю, взяли у кого-то в долг, в кредит, неважно. Но я бы сейчас уже жила бы здесь, скорее, я уверена, что я бы... Прошло 1,5 года. Да. В Ярусе дом 400 квадратов сделали за год. Извините. Да. И как бы я бы здесь уже жила, я бы уже с кайфом просто проводила время, сказала бы всем спасибо, и у меня бы было больше времени на отдых и работу, нежели на эту головную боль с этим ремонтом.